It's Russian summer. Да нет. Вот такой вот ангел с пальмой. Ого-го. И кружила малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня. It's Russian summer. Полные ботинки снега. Нет, это другой анекдот. Нет, поехал. Пытается учиться в Россию студенты. Родственники спрашивают, ну как это там их страшная зима, про которую рассказывают? Вообще пипец. Ну да. А детям нравится. Давай, смотри сюда и рассказывай, Женя. Я у бабушки. Как тебе зима? Нормально. Нравится? А что больше всего нравится в зиме? Все. Снежки кидать, в город кататься? Да. На санках ты что делал? Да, все. Мне нравится. Ну перечисли, чем ты занимаешься зимой здесь? Катаюсь на санках, снежках. It's Russian summer. Как тебе зима? Нормально. Нравится? Yeah. А что больше всего нравится в зиме? Все. Смотри сюда, Федь. Улыбнись. It's Russian summer. Пока-пока. Пока-пока.